Вот дебоширы в самолете — это страшнее, чем турбулентность, потому что именно из-за них чаще сажают самолеты. Мне кажется, знаете, в принципе, когда дебошир себя проявляет, вот пилот должен делать тоже какое-то объявление на борту, типа... Уважаемые дамы и господа, только что наш пассажир Андрей Демьянов вошел в зону белки. Мы временно погасили основное освещение, чтобы он хуже ориентировался в пространстве. Dear ladies and gentlemen, our passenger Andrew Demyanov now will show you a focus. He will demonstrate his penis without hands. Thank you.